Но для дебилов, которые вообще уже ничему не учатся, которые забыли не только Пушкина, Чехова, Достоевского, Толстого и Булгакова, а спевают тики песни про батько наш Бандера, значит, и всякую вот эту хрень и муть, это все мы отставили в сторону. И алкаш словацкий, значит, который получил совет, но еще при этом потом успел поучиться у англосаксов как людей наебывать вот этими вот наперсточками понимаете размахивать он пришел и вот все то значит он оставил в стороне об обязательствах Украины и почему она стала независимым государством он, значит, рассказал идиоту из 95-го квартала, что можно, значит, шантажнуть русских тем, что, типа, если вы сейчас вот не сделаете то, что мы хотим, так мы возьмем и ядерную бомбу снова создадим. Потому что мы у нас забрали ядерное оружие. А теперь...